Здравствуйте, меня зовут Наталья Алексеевна, я лицензированный гид-экскурсовод по Израилю, и я представляю компанию Эскулап, которая представляет следующие виды услуг: лечение в Израиле, трансфер, сопровождение, проживание, гостиницы и, конечно, экскурсии по Святой Земле, по Израилю и по Палестине. А на данный момент мы находимся практически при входе в самую верхнюю часть горы Преображения, горы Фавор. Ворота, которые вы видите за моей спиной, это остатки стен крестоносцев. И эти ворота еще называются иногда ворота ветров. Тут на горе Фавор, на одной из самых высоких гор Нижней Галилеи, всегда дует ветер, всегда очень приятная погода. И именно эти, наверное, поэтому так и получилось, что эти ворота называются ворота ветров. То, что вы видите большие, хорошо обтесанные камни, и это говорит о том, а также арка в стиле романесского стиля, это говорит о том, что это именно то, что осталось от серьезных построек, серьезного крестоносского монастыря. К сожалению, после того, как Байбарс, вначале это был Салах-ад-Дин, потом Байбарс окончательно изгнал крестоносцев со Святой Земли, он разрушил все укрепления, все крепости, все церкви крестоносцев по одной простой причине. Он боялся нового крестового похода, он боялся нового прихода крестоносцев из Европы. И любая церковь, любой монастырь, это мог быть серьезной башней, серьезным форпостом, тем более тут, на вершине горы Фавор, которая во все времена являлась такой важной стратегической вершиной, стратегической точкой. Тут с самого начала человеческой цивилизации было очень много всевозможных войн. К сожалению, это так. И только последнее время, уже в наше время, когда на вершине горы Тавор существует два монастыря, посвященных Преображению. Это православный монастырь Святого Ильи и францисканский католический монастырь, посвященный Благовещанию. И только сейчас это место стало свободно доступно для паломников. Сюда можно приехать любому желающему. Здесь можно прикоснуться к святыням, к вечности и совершить всевозможные полезные для паломника вещи. Об этом и о всех других более интересных вещах вы можете узнать на наших экскурсиях, обратившись в фирму Эскулап по любому указанному на этой табличке контактных данных.